Всем привет! Сегодня бы я хотела снять видео, которое называется Моя полочка. На этой полочке вы давно писали в комментариях, что там находится, потому что там все время что-то разное. Да. Сейчас кошка просто залезла в камеру и посмотрела. Ладно. Поехали. Давай, давайте же я расскажу про вот эту часть этой полочки. На ней лежат разные книжки, такие как какая-то желтая книга. Картина... Мешается. Так, далее English. Самые добрые сказки, самые любимые басни. Это мы тоже читаем с Беллой. Или Ульяна с собой берет в садик и прочитает. Далее букваль Современный старточник школьника по гуманитарным наукам от компании Эксмо. Далее азбука игрушек тоже берется с собой сами. Мы старты по танцам, потом прически, еще какая-то книга, родная речь, второй класс, вторая часть, потом сказки, сказки русских писателей. Это English, Russian, Victory. Потом первый тоже корней Чуковского. Приключения Марк... Марк Лен. Заветное слово. Несколько печальных дней. Орфографический словарь маленькие принцы. А, маленькие рыцари законодательство фонда. Далее еще какая-то книжка. Потом еще книжка, еще книжка. Далее тут книжка вверху. У меня лежат вот такая вот модная компания. Вылезай, играй. Правда, там человек не тут Чисто остались так костюмчики, знаете, типа посмотреть, там девчонка поиграть. Далее девочек раскрасочка. Такая милая. Да. И математика четвертый класс, и русский четвертый класс. Это же тетрадки. Мы купили заранее у Яшки тетрадки. Так, это было все на этой теме. Да. Давайте же пройдем к вот этой части. На этой. Блин. Кошка уйдет сюда пошал. А, кстати, еще вот в этой части мне там не Ну, это тоже такой. Положи. Давайте перевернем Далее тут лежат такие, как школа волшебниц. Да, очень интересно, я читала. Watchings. Далее тут у меня лежит такая вот любимый мебель дом. Это мы ходили в любимый дом. И коллекция 2014 -го года очень интересно. Я очень люблю себе разную мебель. Да, Мне тоже интересно. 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 Далее я помню было то время, когда я копила журналы с лошадкой. И, между прочим, их покупал мне папа. И э, четвертый... Так, у меня был первый выпуск. выпуск. У меня какой-то выпуск потерялся. Парень. Ладно. Четвертый выпуск это летние каникулы 2010 года. -го... Вот. вот так вот выглядят. Это вот такие лошадки. И э, была вот такая вот огромная, просто как вот четыре вот этих журнала, вот так, и еще вот сверху. Вот, были, э, была картонка, там был, одна, была коллекция сразу, огромнейшая коллекция. Тут в наборе шел один журнал, одна вот такая вот штучка, то есть к каждому вот, вот этому набору вот этому набору, вот этому журналу, ушел вот такой альбом. И шла эм, вот такие вот, или, или одна, или пять пачечек вот таких с картонками. То есть, ну, вот сюда вот в этот журнал. Давайте я расскажу, вот так вот это выглядит. Тут, насколько я помню, нарисовано... Что внутри? Я смотрела. Фиона. Да, насколько я помню, это Фиона. Ну, да. Это Мустан. Да, это И тут названия разных животных, таких как Лия, Коралла, Кора и Анемона. Мне Анемона больше нравится. Еще мне Белла нравится. что все, в этом не назвала, да, Белла. И тут как они... У меня уже не... Да, шло плюс 50 карточков для ума. Вот шли вот такие вот карточки. Три карточки. И пять кольцов Вот. Далее вот такой же. Этот только... Тут у нас уже нарисована Мика. там Ика да. как по облакам, бросающиеся в Это, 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 Ники. Да, это и тут также нет Мне тоже нравится гром, гром это парень эм, Беллы. Я так и за закончила тулять, последняя моя была там это, вот этот четвертый. Далее я забыла. Вона, Оникс и Ника. Да, я когда-то коллекционировала. Это мое несколько Далее, это альбом коллекционера. Он шел с набором летних замикулы. Это четвертый. Вот, твой пустил. И у меня были там карточки. Была вот такая карточка Хоса, участник летней прогулки. Далее у меня был, есть мустанг, на самом деле, себе очень любим Это покровитель племени мустангов. Далее спящий дух грозы. Это один из духов лета. И не пишите в комментариях, что типа ты маленькую коллекционируешь какие-то карточки с лошадками. Я коллекционировала это в лет. Шесть лет. Шесть лет. Это мне надо мне писать в комментариях, типа какие-то маленькие и вообще. Что ты не понимаешь? И Ну а тут типа поставь галочку, какая у тебя. Далее, это вот это все, что я показываю, это я коллекционировала. Это я еще коллекционировала 5 лет. Это все узнал Барби. И, с праздником и с то что у меня раскраска, это я уже детей почитала. Далее весенний карнавал альбом коллекционером. Сейчас покажу там Сохранились. У меня были все эти, все журналы были заполнены. Потом лежали, все потерялось. Сейчас это поступает уже не было. Сейчас это по уже не восстановить, потому что это уже очень 2002 год. Да, Далее у меня книжка за первого класса за дорожную безопасность. Ты думаешь, поработай? Далее мне, дали как бы такой сильный праздник от подружки. Тут, смотрите, у меня разные наклейки. Это тату, здесь я уже тату Далее Ланком Париж. Ланком. И вот такие вот попки. Давно не эти кстати, попки. Вот такая моя картина. Не доделаю ее. Кстати, есть. Дальше у меня же краски, которые я сейчас красила. Ну, не все красила, а картину. И то я ее красила, красила. Далее, тут лежат мои открытки, это вот такая открытка с рождения, и вот такую открытку, очень прикольную, вообще прям ня-ня-ня, мне подарила моя одноклассница Наташа. Наташа, спасибо тебе огромное, очень прикольная открытка, если ты смотришь это видео, то большое тебе спасибо, очень прикольная открытка, я рада.

там у меня стоит лежит наш подгузник, который мы хотим отдать вам эм, деньги. И разные подделки. Как будто я и делаю. Я это расскажу подробно про вот эту коробку. Ну, там лежит, я вам так скажу, всяких вам. Ну, типа, это другая, там лежат какие-то вот такие штучки, что это чем-нибудь. Она наклейки, о, И, в общем, тут всякая фигня лежит. просто. Это... Тут лежит мой первый образ. Что это за логика просто? Это ужас. Далее, тут у меня лежит набор мастер Пин. Вот такой. Далее, вот такие вот глазастые букашки. И каменные цветы первоцвета. Которая, к сожалению, поломалась часть в Перейдем к вот этой части. Тут у меня лежит мои наборы с резиночками, про которые я расскажу подробно в следующих видео. Далее тут лежит аккумулятор для зарядок. Маникюрный педикюрный набор, про который я тоже расскажу позже подробно. И моя сумочка, такая вот, летняя, я туда буду ложить в а <свист> ну что ж, ребятули, на этом было все. Это была вся моя полочка. Я рассказала все подробно. Э, Я рассказала подробно о всех частях этой полочки. Прям про каждую книжку, про каждую картинку, про журнал, про игру. На этом было все. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии под видео. Вступайте в мою официальную группу. И пишите комментарии для тегов. И еще раз говорю, вопросики. Потому что мне это очень интересно. И просто, мне кажется, я закрою канал. Потому что я уже не знаю, о чем снимать видео. Я даже снимаю видео про свои настольные игры. Короче, пока-пока.